Мы все сталкивались с ситуацией, когда внезапно и изо дня в день тот человек, которого мы так любили и которого очень хотели, просто уходил, часто даже не указывая реальной причины. Но многие ли из нас продолжают думать об этом человеке? Трудно отпустить того, кто дал нам так много, но нужно сохранять самообладание. В этом видео я поделюсь 7 ценными уроками, которые помогут пережить разрыв и забыть этого человека раз и навсегда. Посмотрите внимательно, ведь эти уроки имеют значительную силу. Сосредоточьтесь на том, что вы можете контролировать. Как утверждал Эпиктет, некоторые вещи находятся под нашим контролем, а другие – нет. Переживая расставание, вы не можете контролировать множество вещей, например, найдет ли ваш бывший нового партнера или виноваты ли вещи, которые вы сказали. Это может быть неудобно, но помните, что, сосредоточившись на тревогах, находящихся вне вашего контроля, вы не окажете никакого реального влияния на свою жизнь. Жизнь будет идти своим чередом независимо от ваших мыслей. Так что же произойдет, если вы сосредоточитесь на том, что можете контролировать? Подумайте о вещах, которые вы не можете контролировать. Нет смысла беспокоиться об этих вещах, поскольку вы абсолютно ничего не можете сделать, чтобы их изменить. Вместо этого сосредоточьтесь на вещах, которые находятся под вашим контролем. Посвятив себя этому, вы сможете обрести большее счастье. Ежедневно выполняйте простое упражнение, записывайте в блокнот то, что вы можете контролировать, и исправляйте то, что не можете. Прочитайте все предметы, которые вы не можете контролировать, и постепенно перестаньте на них сосредотачиваться. Затем выделите вещи, которые вы можете контролировать, и продолжайте свой день. Это мощное упражнение, но его нужно делать правильно, чтобы перестать страдать в воображении, как утверждал Сенека. Это особенно верно, когда дело доходит до расставания, когда боль часто бывает более интенсивной при мысленном воспроизведении, чем в реальности. Не позволяйте себе чрезмерно страдать, определив источники страданий в своем уме и немедленно прекратив их. Когда вы листаете социальные сети и натыкаетесь на фотографию бывшего, немедленно отключите любые негативные мысли. Проснувшись, не оставайтесь в постели, размышляя о своем бывшем, вместо этого заставьте себя немедленно выйти и заняться чем-нибудь. Этот принцип обладает реальной силой изменить вашу жизнь. Имея возможность контролировать страдания в воображении, противостоять разрывам становится значительно легче. Как подчеркнул Марк Аврелий, последствия гнева и боли могут быть более вредными, чем обстоятельства, которые их вызывают. По сути, крайне важно прекратить самосаботаж и избежать усугубления проблем. Если вы переживаете разрыв, не поддавайтесь искушению неоднократно звонить бывшему, это редко помогает и может привести к саморазрушительному поведению. Не ищите мгновенных решений, например, напиться до потери сознания. Вместо этого обратитесь за поддержкой к другим, чтобы быстрее пережить разрыв. Нет ничего постыдного в том, чтобы обратиться за помощью, и это ваш долг. Обращение за поддержкой не подразумевает поиск подтверждения или одобрения, это означает приобретение мудрости и тактических стратегий от людей, которые прошли через подобные ситуации. Это может исходить от друзей, семьи, терапевтов или даже книг. В контексте стоицизма, который предполагает сосредоточение внимания на себе, очень важно помнить, что очень важно обращаться за помощью к другим. Речь идет не о поиске внешнего подтверждения, а о приобретении мудрости, которую разделяют люди, разделяющие схожие эмоции в этом общем мире. Совет Марка Аурелия: не теряйтесь в необъятности своей страсти к жизни, вместо этого сосредоточьтесь на текущей ситуации. Спросите себя, почему ситуация кажется невыносимой, и если вы сможете ее пережить, сосредоточьтесь на настоящем моменте. Если вы испытываете трудности во время расставания, пришло время делать это шаг за шагом. Сосредоточьтесь на настоящем, избегайте беспокойства по поводу будущих планов или последующих событий. Сосредоточьтесь на следующей задаче, какой бы маленькой она ни была, чтобы преодолеть трудности, с которыми вы столкнулись. Например, отправляясь на прогулку, эта привычка в таких ситуациях станет особенно сильной, устраняя таким образом негативные и ненужные мысли.
Не держите обиду, если сильно любили, вы, вероятно, почувствуете некоторую форму гнева по отношению к своему бывшему партнеру. Если расставание произошло по-дружески, гнев может возникнуть из-за воспоминаний о вещах, которые были сказаны или сделаны, чтобы причинить вам боль. Однако сосредоточение внимания на гневе или ненависти вместо улучшения своей жизни означает, что вы не уделяете приоритетное внимание собственному росту. Сохранение обиды препятствует вашему прогрессу и даже может замедлить его. Помните об этом важном уроке стоиков. На 6-м уроке мы рассмотрим вопрос борьбы с гневом. Редко встречаются обстоятельства, в которых ненависть является подходящей реакцией. Всегда лучше реагировать сочувствием или, по крайней мере, принятием, независимо от интенсивности вашего раздражения по отношению к бывшему партнеру. Быстро пережить расставание и добиться значительного улучшения более вероятно, если вы сможете отпустить свой гнев. Если отпустить этот гнев сложно, есть несколько стратегий, которые вы можете использовать, чтобы направить его в правильном направлении. Один из них – это принять ритуал, например, помолиться высшей силе, в которую вы верите, или написать свои чувства на листе бумаги и сжечь или выбросить его. Ритуал выходит за рамки простой мысли, это обязательство сигнализирует вашему мозгу, что вы действительно готовы отпустить гнев и ненависть. Наконец, в 7-м и самом важном уроке мы учимся на негативном опыте. Как заявил Марк Аврелий, хотя другие и могут препятствовать нашим действиям, они не могут контролировать наши намерения и отношения. Анализ негативных ситуаций может подготовить и укрепить нас. Часто за самыми трудными периодами нашей жизни следует замечательный рост и достижения, в то время как периоды без проблем могут оставить нас в застое и неудовлетворенности. Расставание произошло, и теперь вы можете решить, хотите ли вы использовать его как инструмент для роста или как препятствие, мешающее вашему развитию. Помните, что жизнь – это драгоценная привилегия, и даже во время расставания жизненно важно ценить красоту жизни. Будьте благодарны и всегда действуйте с любовью. Чтобы эти уроки были ценными, крайне важно практиковать их. Практика – вот что делает их эффективными, в противном случае вы потратите время зря и почувствуете все большие разочарования и отчаяние. Ставьте высокие цели и включите эти уроки в свою повседневную жизнь. Если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк и подписаться, а также поделиться своими ценными комментариями. Спасибо и увидимся в следующий раз.